Ну что, пора заглянуть к маршалу. Он обещал подсобить. Hello. Hello. It's Armadillo 731. What is it with these things? Hello. It's a new line. Hello. Hello. Sounds fun. What's happening? I have no idea. Yeah, if it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly, the world is full of theys. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest goodness. I'm not sure I do. Marshall! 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 I'd just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of four men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marson? Will you help me? I will try. And it'd be my pleasure. Скотокрады. Поймаешь. Ко мне. Мой верный конь. Вы куда? Stay with us, Marston. You never know. The Ballard twins might have set up an ambush. I'll be honest with you, Marston. I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal. Neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? Nothing, I reckon. All this manifest destiny hogwash, taming a wild land, bringing modernization and betterments to the West. It's only made the rich richer and the poor poorer, and it's killed a way of life. Building a factory over a field ain't gonna help nobody I know. Look at what they've done to the natives for God knows how many years now. It's hardly like they're gonna suddenly start respecting a man's right to work his land. That's different. They're savages. It ain't that different, Jonah. Are you sure we're the Ballard twins, Eli? Sure as shooting. I'd know those boys any place. Not far now. Eyes open, boys. Everybody dismount and follow me. Head for the fort! Let's go! Be ready, boys. We're probably gonna be outnumbered. And those bastards ain't short on firepower, neither. Let's see how many there are. If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches. Music to my ears, Marshal. Уходя, гасите всех. Что, старая добрая перестрелочка нам грозит? Ну давай. Оп. Ну чё? Ты тоже биться будешь? Я к коню, в смысле, обращаюсь. Давай, на разведку. Эй! Да чтоб тебя, давай! Что-то я неудачно выбрал, по-моему, укрытие. Да. Уж да уж! Let's move up the canyon towards the fort. Да идем уже.
Yeah, I owe it to the McFarlands. They've got some of Mr. Gulch's livestock, too. Come on, this ends today. Давайте, покончим. Только, я думаю, лучше укрытие вот это выбрать. Ой! Ой-ой! О, так вот получше. Кто там такой? Ой. Оп. До свидания. Ой. Готов. Okay, boys, you head down that left fork. I'll take the right. Marston, you can come with me or go with them. Давай, давай, налево пойдем. С тобой. Stop falling behind. We gotta push forward. Так, а как же этот обобрать? Stay with me. Rest in peace, my friend. Как же обобрать, да? Тут ребята старались, работали. Не торопитесь там, не надо стрелять. Тут идет зачистка, в буквальном смысле этого слова. Вот, боеприпасы взяли. А теперь можно и пострелять. Ой, подождите, тут еще кто-то завалился. Вдруг что интересное будет. Так, давай. Приготовимся. Так, ну чё? Move it out! Stay together! We killed the hell out of them bastards! I got one of them right between the eyes! I wouldn't start handing out medals just yet. Так. Кто там? И где там? Не могу понять. Отличный выстрел, Марстон. Давненько я не стрелял по воронам. Давай, шустрей. Так, тихо. А вы какие-то там бесстрашные. Так, спокуха. Столько шляп, понимаешь? Ну вон, смотрите, уже сколько денежищ. Это очень интересно, что происходит. Так, бегу. Давай. Оп. Эй. Давай, высуни свой головной убор. Побежал. Отлично. Не матюкайся. Сейчас. Дай передохнуть.
Oh my good God! Спокуха. Сейчас мы. Вот так. Вот так. Кто там еще? Где? Сейчас, подожди, не стреляй. Оп. Где ты? Ты залег, что ли? Отлично. Так они что, ждут меня, чтобы я тут всех расстрелял? Ой, это там банда целая. Таблетки для лошади. Ну, мне этого не хватало. Вот так. Перезарядимся. Отлично. Тут еще один друг. Так, что происходит? Что происходит? Ну-ка, прячемся. Так, ну-ка. Ага. Вижу. Так. Бежим. Ты сейчас сделаю, подожди. Обожди. Отлично. Затопченко. Вылази, вылази. К тебе друг пошел. Оп. Готов. Сейчас. Что-то, видимо, расстояние слишком большое. Не берет его. Ага, добили. Так. Так. Облутать. Так, где там кто пуляет? Бежим, летим. Так, это наши. Оп. Не вижу. Ага. Отлично. Сейчас пойдем на ту сторону. Но только не торопись. Прежде чем чемануться, надо всех обсмотреть. Потом не факт, что мы сюда вернемся. No more, жалко, что какой-нибудь... О, уже 200 монет. Это мы с тобой хорошо, маршал, сходили. С катакрадов прям жестко постреляли. О, фикаси. Такое вообще нельзя упускать. Так. Боеприпасики пополнили. Отлично. Так. Светает. Ребятушки. Так, мне кажется, все равно кого-нибудь здесь упущу. Ой, жалко. Нельзя подбирать оружие. Так. Нас, по-моему, туда зовут уже, да? Каньон. Так, сейчас карту приблизим. Эй, я пошутил. Отбой. Лошадка, отбой. Я не ту нажал клавишу. Ну, хорош. О, меня там ждут. Let's keep moving. Where any of them bollard twins? I don't think so. All them damn rustlers look the same to me, though. It's the bollard boys we need. They're the brains of this operation. Not that you need much brains to grow cattle. Come on. They must be around here somewhere. Beat those sons of bitches. We got to get to that ridge. I don't beat the lot of you. Отлично. Come on, let's take that
Houston, all you gotta do is point it and pull the trigger. Ща, ну подождите. Далековато. А, вот так. Отлично. Чуть-чуть нужно прицел поправить. Вот так. Эть! Далековато. Надо добежать. Сейчас. Дайте мне. Эть, спрятаться. Где он? Да ща, Маржи. Дай передохнуть. Ой, попал кто-то. Ой, иди сюда. Не могу понять, где он. Пощелкал, да? Ну, пощелкал. Оп, не упасть бы. Let's see what you got. Сейчас, ребятушки, я к вам приду. Ну, вот, правда, последнего, если не было бы автоприцела, фиг его знает, как бы я его взял. Не видно мне там было. Даже на большом телевизоре. 5 монет. О, видите, как можно легко прям упасть. Так, ну чё? Всех? Облутал не всех. Да не всех, скорее всего. Ну ладно. Бежим, летим. Marshall's path should intersect with ours right up here. I hope he's all right. I should have gone with him. He'll be fine. He prefers working alone. Always has. He doesn't let us do nothing if he can do it himself. Stubborn old goat. Sensible old goat. I saved your story hide more than once back there, Marston. We've come for Mr. Gulch's cattle. God damn it, how many of these bastards are there? I'm the goddamn law. Your wrestling days are over. Что-то очень неудачную позицию я выбрал. Stop, God damn, help you are, Marston. Не выпендривайся. Stay with me. По-моему, я как этот. Hey, was that you or me? All right, let's keep pushing forward, boys. Stay with the group, Marston. Are you kidding me? Так, а где тело-то? Улетело? Тело улетело! Уйди отсюда. Уйди, говорю. Дважды тут это. Не выпендривайся. Ой, ты куда? Бегу.
Так. Этих расстреляли. Расстреляли, считай, что они сами здесь, я так-то. Больше попугал. This looks as good a spot as any. Gather around, listen up. Son of a bitch! Let's get as close as we can before opening fire. Божди, маршал, божди. Я все понимаю. Вы торопитесь. Но мне тут дела по делу свои надо. Какой-нибудь пушечку нормальную прикупить, а то как-то все скучно. Так, ну что там? Есть там кто? Чё мы ждем? Что-то, видимо, рейндж какой-то у этого карабинчика не очень. Оп. Ну-ка. Ой, куда это я? Да подожди ты. Тут особо главное не это, не высовываться. Он как-то хитро там за камушком сидит. Давай, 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 родной. Оп. Вот так уже поинтереснее будет. Так. Ой, блин. Место такое специфическое. Так. Что-то похожее было. Ребята, похоже было. Ой, ой, ой. Can I have this? Без меня разобрались, короче. Очень похожая была миссия в РДР. Тоже каньон, может быть, тоже место даже. Давай, давай. Я вам помог и заодно денег немножечко срубил. И вам хорошо. И мне хорошо. А если бы так вот всех винторезов еще насобирать, которые тут вот валялись, то неплохо можно было бы разжиться. Но тут такое не реализовано. Освободите вы, освободите. Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mr. Marston. Yes, well done. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. But one other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. Wes Dickens. He's missing. Who? Mr. Wes Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli. Как раз
Синема ходил как раз. Про торговца там примерно такого вот показывали. Торговца наркотиками, как они называли. Так, ну что, теперь дали время полутать. Ну давай полутаем, чё. Уровень чести. Тру-ля-ля и тра-ля-ля. Вот 300 монеток. Уже сверх надыбали. Так, ну чё? А, вот здесь и может быть есть что полутать. О, денежки. Отличненько. Так, вот еще палаточка есть. Палаточка. Ну-ка. А тут что? И тут есть. Опа. Еще 16 монет. Шикарно, ребята. Один раз убили. Ну, это я там растерялся. О. Во, так тут кто-то лежит, отдыхает. А потом потихонечку, под прикрытием. Они почти что все сами сделали. Поначалу, правда, мне пришлось отстреливать. А потом они разошлись и давай сами там настреливать. Я не понимал, что, где, кто, откуда. Но торопиться тоже нельзя. Сейчас высунешься, и вон пару пульта пролетело. Так, жалко здесь. Ну, может, я еще туплю. Так, это что, нужник, что ли? Не, здесь ничего не... Там нам не интересно. Сесть на лошадку. Ой, здесь белая лошадка, какая красивая есть. Так, вон какая лошадка есть. Выбирай, не хочу. На какой покататься? Таща, подожди. Ну чё, вроде все. Облутали. Да? Ну хорошо. Отлично, я сказал бы, ребята, отлично. Так. Можно схитрить и на всякий случай сделать вот так. У нас здесь есть. Очень важно поставить лагерь. А, я еще перед этим купил кроличью лапку. И мне с них палец. Падают всякие денежки побольше. Хорошо. Так. Так я же не в городе, не в... А, в логове нельзя, да? Ну, твой какие. Хитрить хотел, сохраниться. Можно во временном лагере. Ну, давай. Так, покажи-ка мне карту, друг. Ранчо, Армадилла. Так, это что здесь? О, незнакомец появился, да? Один был, но мне кажется, что-то то ли не получилось у меня с незнакомцем. Давай в Армадиллу. То ли что? Там тетка кричала, а, мой сын, там мой мальчик. Ой, показывает другую сторону. Пардон, пардон. Опасно, ребята. Очень опасно. Чуть... Вот только что чуть... Все не угробил. Все свои 300 монет. Честно заработанные. Что, здесь нет ничего? Интересненького. Воу-воу-воу! Давай-давай! Бежим, летим! Очень быстро можно... Слова! Так, я не понял. Ага. Чё там? Маршрут перестроен. Маршрут перестроен. Поверните направо. Но здесь-то уж можно и побыстрее. Ой, лошадка устала. Все, из логова мы вышли, да? Ну, теперь давайте фокус.
сделали. О, и теперь можно сохраниться. Ну, несложное, несложное задание. С учетом того, что даже прям сразу грохнули. Так, сохранить. Нормальненько так. Ну, тем более, это самое начало игры. Так. Как правильно сказать? В игру потихонечку. Так, куда поедем? На ранчо нет. Точка маршрута. В Армадилло поедем, да. Чтобы потихонечку привыкся, пострелять, что, ну, немного это все-таки не видно иногда, когда стреляют, но это и было во второй части тоже. Но это дело тоже привычки. Ну и плюс у меня особенное зрение плохое. Поэтому так. Так. Стоп. Стоп. А вот сейчас что, нет? А, есть незнакомец, да. Американские аппетиты. Женщина там была. Ну, попробую я ее еще раз. Но это уже в другом видосике. Может, там просто быстро надо скакать. Так, а за кадром, наверное, что-нибудь покупать надо будет. Что-нибудь, какое-нибудь оружие, если еще по деньгам можно будет что-нибудь попробовать. Ну, собственно, до новых встреч в эфире.